Буду разговаривать на русском. Россияне возмущаются и удивляются, почему украинцы радуются, когда взрываются их дома, их базы, их самолеты. Неужели непонятно? Вы же нас взрываете, вы напали на нас, 11, 11 лет идет война. И чем заслужили это украинцы? Что ваш Путин обозлился на Украину, что скинули Янковича? Вот, так Украина имела право выбирать своего президента, так же, как и вы имеете право выбирать своего. Вот Так что же получается, что ваш Путин обозлился на Украину из-за того, что э, украинцы не захотели Януковича. Вот теперь он пошел на Украину войной. И всем рассказывает, что у нас тут бандеры. Кто был на Украине, многие были, у многих есть родственники, никаких бандер тут нет. Никогда в жизни не запрещалось у нас... Э, никогда не запрещался у нас русский язык все разговаривали разговаривали на русском языке вот у нас телевидение все даже сейчас когда идет война разговаривают на русском языке никто никому не запрещает хоть на английском хоть на китайском хоть на каком хотите на таком разговаривайте языке но зачем вы пришли бомбить украинцев зачем вы хотите заставить их чтобы они жили с вами вот как братья да мы и жили как братья пока вы на нас не напали у нас родственники в России есть. Понимаете? Но то, что вы, вам нравится, да, вам нравится, что гноблят Украину, что ее убивают, что ее хотят расчленить, эту Украину бедную на куски, растянуть ее все хотят, захотят, хотят все от нее, что-то все от нее хотят. Вам что, мало своих территорий? У вас что? Будут две или три жизни? У ваших детей что? По пять жизней? Они отдадут одну на войну, а вторую у них что? Вторая будет у них просто так. Откуда возьмется вторая жизнь, если у нас на Украине ваш сын или брат или родственник погибнет? Он же погибнет, понимаете? А вы пускаете своих сыновей. Почему вы не выходите на Красную площадь? Почему вы не хотите протестовать против войны? Вас так запугали. Вы боитесь. Вы всего боитесь. Понимаете, вы боитесь выйти. Вы бы сплотились все. И вышли бы на Красную площадь миллионами, и ничего бы ваш Путин не сделал, понимаете, как вышли мы на Майдан, понимаете, вот, а вы сейчас сидите, каждый на диване в своем уголке, кого схватили на войну, кто пошел убивать украинцев за деньги. Вот. И вы считаете, что вы вот, вот такие хорошие, да, что мы с вами должны дружить вы поубивали детей в Кривом Роге, вы нападаете на наши города, Одессу, Херсон, Днепропетровск, вы все бомбите, Мариуполь, вы с лица земли стерли многие, многие города и села, и вы считаете, что украинцы должны вам радоваться, да, должны комментарии писать вам хорошие, понимаете, да, вы все это должны. Не, не, не любят вас украинцы, никогда не будут любить и никогда не простят вам этого. Так что думайте, выходите на Красную площадь против войны, пока еще у вас ваши дети живы. Понимаете? Вот. Выходите, выходите все, матери, бабушки, дедушки, все выходите на Красную площадь и война прекратится, если вы не хотите, чтобы взрывали ваши базы. Базы, самолеты и все остальное. Понимаете? Забрали, взяли, забрали у украинцев э, атомную все оружие атомное, всю, как сказать, самолеты наши, все, все наши эти президенты бывшие отдали, потому что были пророссийские. Вот. А теперь вы хотите, чтобы Украина сдалась вам? А как же этот мем меморандум?